Как-то кролик Крош захотел сделать что-нибудь полезное для своего домика. Он решил смастерить скамейку, чтобы сидеть на ней с друзьями по вечерам. Он делал ее несколько дней, наконец сделал и покрасил. Рядом с Крошем жил ежик, который часто заходил к нему в гости. Здравствуй, Крош. Крош. Привет, ежик. Сделал? Ну так, вот, понимаешь, жду, когда высохнет краска. Красивая получилась лавочка. Скорее бы, понимаешь, сесть на нее. Ты какой краской красила? Быстро сохнущей или долго сохнущей? Неизвестно. Да, она, наверное, уже высохла. Нет, понимаешь, не высохла. Наверное, это долго сохнущая краска. Крош не любил ждать. Он привык проводить время с пользой. В принципе, пока краска сохнет, можно сделать еще что-нибудь полезное. У меня, понимаешь, как раз краска осталась. Тебе ничего не надо покрасить? Вроде это... нет. Жаль. А давай тебе покрасим. Нет, вспомнил. Барашу, наверное, нужно что-нибудь покрасить. Ну так, что же ты раньше молчал? Бараш сочиняла стихи, но сегодня стихи никак не хотели сочиняться. Бараш! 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 Не кричите так громко. Вы спугнете мое вдохновение. Что-то я не вижу никакого вдохновения. Наверное, мы его все-таки спугнули. Вдохновение увидеть нельзя. Его можно только почувствовать. А как его можно почувствовать? Это когда что-то сонное, ленивое, очень тяжелое и неподъемное, как бегемот, становится легким, как облако, и летит, летит. Что-то я запутался. Сначала, понимаешь, вдохновение, теперь бегемот. Чего тут непонятного? Бегемот — это образ, как бы что-то тяжелое, когда ничего не получается. А когда приходит вдохновение, то все получается. Что это у тебя? Краска? Я же говорил, что у Бараша всегда найдется, что покрасить. Что это, Бараш? Это кое-кто думал, что это стихи. Этот кое-кто, это ты. Какая разница, если стихи не получились? Нет, это мы оставим. Может, покрасить полезное что-то? Сначала закрасим листки из блокнота. О, может получиться неплохой стишок. Надо записать. Но ты же, так сказать, закрасил всю бумагу. Ерунда. Стихи можно писать везде. Хочешь покрасить полезное что-то? Вырви сначала листок из блокнота, и в тишине на листке из блокнота ты не спеша нарисуй. Скамейку! Не подходит. Нужна рифма. Нарисуй бегемота. А что если... Не мешайте, у меня вдохновение. Жизнь бегемота, сплошные заботы. Дом бегемота, пески и болоты. Хочешь покрасить полезное что-то? Что тут решать? Разукрась бегемота, и весь цветной от ушей до живота. Будет полезнее он даже скамейки. Ой, что это с ним? Он опять выглядит грустным. Наверное, так сказать, вдохновение кончилось. Бараш, ну так ты еще долго собираешься сидеть на дереве? Я не могу слезть. Видимо, он ждет, когда высохнет краска. Нет, я не могу слезть, потому что я боюсь высоты. Ой, Зачем же ты залез туда? это как-то само собой получилось. Не волнуйся, мы тебя сейчас Снимем. так сказать, не достать. Надо еще чего-нибудь. Бежим ко мне. Крош, ежик, где вы? Сейчас снимем. Больше ничего нет. Нет! Есть!
Все уже кончилось. Окрашено. Красивая была скамеечка. Крош, ежик, ну вы же спасли меня от своего друга. Может быть, я ошибаюсь, но мне кажется, что я все-таки полезнее, чем скамейка. Даже такая красивая. Ну так, Бараш, конечно, скамеек я могу сделать сколько угодно. А ты у нас такой, понимаешь, один. Ежик так растрогался, что, чтобы не заплакать от счастья, посмотрел на небо. Смотрите, летит. Это бегемот раскрашенный! Ура! Бегемот! Бегемот! Ура! Бегемот! Нюша третий день с перерывом на обед читала самую интересную книгу в своей жизни. Книга была с цветными картинками, толстая, но читать оставалось уже совсем немного. Так немного, что, пожалуй, мы можем дочитать ее вместе с Нюшей. Бесстрашный рыцарь прогнал испуганного дракона и улыбнулся освобожденной принцессе. «Когда вы рядом, — сказала прекрасная принцесса рыцарю, — моему сердцу так радостно, что оно вот-вот выпрыгнет из груди». Потрясающе! Вот-вот выпрыгнет из груди. Ой! «А когда рядом вы, — сказал ей рыцарь, — меня переполняет нежное чувство, которое воодушевляет меня на новые подвиги». Он взял ее за руку и повел во дворец. Как? Все? Как это здорово быть принцессой. Все ради тебя совершают подвиги, всякие героические поступки. Пойду-ка я тоже воодушевлю кого-нибудь на подвиги. Для начала Нюша решила воодушевить ежика и Кроша. Они в это время ставили научные опыты, а в науке всегда есть место подвигам. Готово! Дать обратный отсчет. Крош, ежик, у меня такое чувство, как будто меня стало больше. Меня что-то переполняет. Миск! Ой, мама! Ой! Смотри, здорово! Ну вы! Совсем. Странно, но ни ежик, ни Крош не смогли воодушевиться на подвиги. Может быть, для этого нужен особый склад души, более восприимчивый. Нюша побежала воодушевлять Бараша. Все-таки Бараш был поэтом. Бараш, милый, здравствуй. Представляешь, я сегодня вдруг почувствовала, что мое сердце вот-вот выпрыгнет из груди. И... Бараш! Здравствуй, Нюша. Здравствуй еще раз. Что с тобой, Бараш? Ничего, просто я бездарность. Нет, ты не бездарность. Не надо. Давайте хоть сегодня будем искренне. Так что у тебя там с сердцем? Да так, ничего особенного. У Савуни есть хорошие сердечные капли из шишек. Я их пью, когда сильно волнуюсь. Иногда помогает. Хочешь? Как известно, в трудных ситуациях нужен совет. Нюша решила посоветоваться с Каркарычем, кого и на какие подвиги, в конце концов, она должна воодушевлять. Боже мой, Нюша, что случилось? Вот. Что, такая грустная книжка? Нет, там все замечательно. Принцесса. Все ее любят, совершают для нее подвиги. А для меня никто не хочет совершить даже самый маленький подвиг. Вследствие этого я так одинока. Понятно. Ну, для начала перестань плакать. Ты говоришь, что тебе стало одиноко, значит, ты обратилась по адресу. Кто лучше старого ворона может знать, что такое одиночество? Как-то
Судно, на котором я плыл, потерпело кораблекрушение. Меня выбросило на пустынный остров. Я целый день провел на нем в полном одиночестве, пока не обнаружил, что на другой конец острова выбросило другого пассажира. Им оказался принц из одного королевства. Принц! Это то, что мне нужно. Мне нужен принц, и как можно скорее. Спасибо, Каркарыч. Каркарыч, а где мне его взять? А у тебя, случайно, есть? Принц. Нюша обошла песчаную косу и дюны, проверяя, не выбросил ли на берег какого-нибудь принца, потерпевшего кораблекрушение. Любой из нас уже бы отчаялся, но она сидела и ждала, а принца, как назло, все не было. И когда Нюша все-таки собралась идти домой, то... О, прекраснейшая из прекраснейших! Я принц и пришел, чтобы совершить во имя тебя подвиг! Спасибо, лучше не надо. Я домой пойду. Это невозможно! Почему? Сначала подвиги! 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 Ой, мы решили сделать для тебя какой-нибудь подвиг. И сделали принца. Принца? Да я чуть не умерла от страха. Я тоже. Ты еще не видела, какого мы сделали дракона? Нюша решила, что искать принца, сломя голову, дело рискованное. Вдруг попадется какой-нибудь беспардонный, и мучайся с ним потом. А воодушевить на подвиги, как выяснилось, можно и ежика, и кроша, и сами видели, даже бараша. У нас принцесс. Это запросто. Новый год особо приятно встречать с друзьями. Ежик решил пойти к кролику Крошу, чтобы встретить его. Так сказать, сообща. Ну и, конечно, он надеялся, что к ним обязательно кто-нибудь заглянет на огонек. Это я, ежик, пришел встречать Новый год. Ты не мог бы немного подождать? Я сейчас не могу открыть дверь. Хорошо. О, ежик, ты чего здесь стоишь? Крош просил подождать. По-моему, он занят чем-то очень важным. Чем это важным? Скоро Новый год. Крош, немедленно открывай. Я не могу. Если я открою дверь, то в нее может уйти старый год. А мне в старом году еще нужно успеть кое-что доделать. Ну ты хоть маленькую щелочку открой. Мы войдем и никого не выпустим. Хорошо. Только быстро. Ну вот. Я же говорил, что он улизнет. Не переживай! Мы его задержим! Стой! Стой! Минуточку. Дедушка, постойте. Здравствуйте, дети. Доделывай, мы его держим. Так, дети, быстро слезьте с меня! Ой, это Каркарыч?
ложная тревога. А мы думали, что вы старый год. Спасибо, что не старый пень. Не сиди на снегу. Значит, вы хотите задержать старый год? Кто ж так задерживает? Будем задерживать по инструкции. Нюша следит за дверью и окнами. Лосяш сторожит калитку. Ежик патрулирует двор. А я осуществляю художественное руководство. Всех впускать, никого не выпускать. 12 месяцев подряд ушли за поворот, и вот за ними по пятам уходит старый год. Не спи, приятель, на посту, не стой, разинув рот. Смотри, по снежному листу уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Какие молодцы! Поют песни на свежем воздухе. Ах, какая елочка! Сейчас мы ее украсим. Теперь можно встречать Новый год. Мы не можем встречать Новый год. Мы должны сторожить старый. Пусть стражит кто-то другой, а мы будем справлять Новый год. И где мы найдем такого простачка? Мы его слепим из снега. Феноменально! Нет деланных гора и 3 мешка хлопот, но все равно уже с утра уходит старый год. А вдруг его мы невзначай обидели, и вот проститься с нами позабыв, уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Куда уходит старый год? Старый год. Старый год. Куда? Успел? Пока нет. Вырасти на 10 сантиметров. Вырос всего на 5. В списке 102 недоделанных дела. Но их же можно доделать в новом году. А старый так и уйдет недоделанным. Слышите? Старый год уходит. Жаль, но нельзя уговорить хоть раз часы свой замедлить ход. Жаль, невозможно повторить от нас уже уходящий год. Где ты, самый счастливый, самый белый, самый новый, новый здравствуй, самый счастливый, самый-самый, самый-самый, здравствуй, Новый год. С Новым годом. С новым счастьем. С новым списком. Настроение – сложная штука. То оно есть, а то его нет. У бараша с наступлением осени настроение стало куда-то потихоньку пропадать. Он решил пойти прогуляться и поискать его. Здесь! Быстрее сюда!
Бегу, бегу. Теперь сюда. Бегу, бегу, бегу. Нет, нет, теперь сюда. Бегу, бегу. Хорошо. Ну так, надо побольше прогреться, чтобы на всю зиму хватило. А если не хватит? Лучше не думать об этом. Бараш, отойди, солнце загораживаешь. Вообще-то сегодня дождь обещали. Подъем! Солнце уходит! Сюда! Здесь солнце! Бесполезно. Лето кончилось. Но мы же не успели прогреться. Увы, у меня, к слову сказать, тоже настроение какое-то несолнечное. Пойду к Савуне, напьюсь чаю, может, поможет. Ёлки-иголки. Ну давай попробуем еще разочек. А вот сейчас поднимем. Ну как настроение? Поднимается? А теперь попробуй с мятой и ольховыми почками. Эксклюзив. Нашла, наконец. Больше в меня не влезет. Какое тяжелое у тебя настроение. Никак не поднять. Протокол с минусом ему за поведение. О, придумала. Я дам тебе рыбьего жира. Настраивай даже рояль. Я и так чувствую себя рыбой. Кругом сыро, пасмурно. Небо немножко солнца. У тебя есть что-нибудь солнечное? Где-то были солнечные часы, но без солнца они не работают. Бараш думал, что теперь настроение у него появится только весной. Ведь и осенью, и зимой солнца так мало, что не успеешь толком настроиться, как оно исчезает. Солнце? Не может быть! Вира! Так сказать, выше. Оптимально. Хорошо печет. Я заварила чай из лесных ягод. Они целое лето впитывали в себя солнце, согревают и создают солнечное настроение на 5 с плюсом. Прогревает.
создает. Ну просто лето какое-то. Друзья стояли под зонтиком и чувствовали, как они греют друг друга своим теплом, накопленным ими за лето. Еще они чувствовали, что этого тепла им хватит надолго и уж точно до следующего лета. Как приятно делать субботнюю уборку не одному, а с друзьями. Особенно, если уборка не делалась в прошлую субботу. И в позапрошлую. Да и что говорить, и позапрошлую тоже. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Это нужно? Конечно. Понятно. А вот это? Обязательно. Ух ты! Чего там такое? Что там такое? Вот, чего нашел. Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок, вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может снова потреблять дрова. А электричество оно дает? Нет, ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Вот! О, замечательный экземпляр! Ein момент! Биtte, энергию ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка Не горит. Хм. А может, без ветра обойдемся? Один момент. О, какая компрессия! Нет, лучше с ветром. А где ветер-то? Ушел, не волнуйтесь. Земля круглая и когда-нибудь вернется. Мой год! Шишечник, забор какой! Ха, придумал! Мы прокопаем дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. А вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма.
Немедленно вылезайте! Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю! А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать. Солнечная батарейка добывает электричество не из ветер, а из солнца. Плохой механик. Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. Ночью все должны спать. Может, все и должны, но не все могут. Особенно, когда рядом с вашим домиком берлога, так сказать, Копатыча. И этот медведь так храпит, что у меня стены шатаются. Компрессия! Это же мощный источник энергии! Горит! Компрессия! Работает. Что такое? Что за свет? Копатыч, спи! Спи! Не знаю, как у вас, а у нас уборка — целое приключение. Стоит только начать, и потом уже не остановиться.